Волей судьбы одна юная мама сына родила на полюшке прямо. Еле сумела добраться к мосту, но ни одной здесь души на версту. Некого было на помощь позвать, интуитивно несчастная мать роды сама у себя принимала, в пышной юбке дитя пеленала. Кофту последнюю, снявши с себя, сына укрыла, обняла любя. Это объятие раснять не смогли утром супруги, что мертвой нашли, маму, согревшую сына собой. И удивительно, был он живой. Маму они у моста схоронили, а того мальчика усыновили. Этот секрет никому не открыли из-за того, что бездетными были. Мальчик счастливым у них подрастал, волю любил, часто в поле гулял. Только куда б он гулять не ходил, мост его старый все время манил. Часто сидел он там, рыбу ловил. Речка с заросшей была, небольшой, но ему было здесь так хорошо. С церкви идя все к мосту он стремился, будто здесь Господом благословился. Песни пел, стихи говорил. Ведь жил человек и кого-то любил. Когда повзрослел, серьезным он стал. Отец в поле чистое сына позвал. Я должен тебе одну тайну открыть, дабы спокойно мне старость прожить. Мать умерла, уж не сможет сказать: да, я не отец, а она и не мать. Повел к той знакомой могилке к мосту и рассказал всю историю ту. Годиков 20 назад, в январе, была такая ж метель на дворе. Мы на повозке с женой проезжали, возле моста здесь вдруг увидали. Женщина к сердцу сына прижала, новорожденного, и не дышала. Мы схоронили, вот холмик в тиши, здесь твоя мама родная лежит. Вот и пришел ты к ней на свидание, на место вашего расставания. Покоится мама, сынок, здесь твоя. Постой, поклонись, домой пойду я. Над полем кружилась метельная мгла, но громче кричал он: меня ты спасла. Любовь твоя жертвенна, бедная мать, тебя не могу оживить я, поднять. Хоть сделать уже ничего не сумею, но холмик твой, мама, я согрею. А рядом прохожий, смотревший, застыл, как плачущий снял всю одежду, укрыл. Тут холмик обнял и рыдал, маму с собою как мог согревал. О, дети, спешите, спешите скорей, и маму свою обнимите сильней. Вам все вам поможет, вовек не предаст, все лучшее вам своим детям отдаст. А если час трудный однажды придет, то мама с собой защитит и спасет. Аминь.